Вы засыпаете с открытым ртом? Тогда знайте, мозг уже начал стареть. Когда дыхание идет через рот, вы теряете кислород ночью, когда он нужен больше всего. Мозг задыхается, кровь густеет, лимфа стоит. Это начало катастрофы. Сначала храп, потом усталость, даже после 8 часов сна, потом забывчивость, апатия, слабость, тревожность, а дальше деменция, инсульт и туман в голове. На Востоке говорят: хочешь защитить мозг? Делай эти простые упражнения и защитишь себя от головных болей и утренней ваты в голове, деменции и инсульта, которые приходят неожиданно. Улучшится память и пройдет тревожность без повода. Исчезнет храп, который может разбудить весь дом. Присоединяйтесь к бесплатным занятиям по китайской гимнастике. Ссылка в профиле.